Здравствуйте. Не хотел в очередной раз появляться на экране. Думал дать вам отдохнуть от себя. Но, увы, жизнь есть жизнь. И никуда от нее не денешься. Я не знаю, что говорят люди тому же самому Новацкому, когда он ходит на работу, или Игнатовскому. Я стараюсь много не ходить. Вышел из дома до студии, или сел в машину, уехал на работу. Но встреча позавчера... Меня просто потрясла. Выхожу, у подъезда стоит соседка довольно-таки преклонного возраста. Со слезами на глазах и спрашивает: А что же я там подписала? Ко мне приходили вчера за воду и спрашивали. И я подписал, что я отказываюсь от горячей воды. А что же дальше будет? Я же за остальных, получается, расписалась. Успокаиваю, говорю: ничего не сделаешь. А сам себе думаю, ну кто вам сегодня расскажет, кто вас подвинет или подтолкнет к тому, чтобы вы вспомнили, что в ваших бетонных коробках, в ваших ваннах, вот этих вот, которые вы помните, как складывали, когда строились наши дома, если никогда не подавать горячую воду, то в ванной рядом с унитазом обязательно заведется плесень. Обязательно заведется сырость, который вы потом из этой бетонной коробки не вытравите никогда. Сырость, который будут дышать, даже если не вы, и даже если не ваши дети, то внуки, которых вам привезут на лето. Вы подумали о них, когда подписываетесь, отказываясь от горячей воды. Да не потребляйте вы эту горячую воду. Не открывайте этот кран горячей воды, если у вас есть бойлер. Не будет крутиться ваш счетчик. Но стояк-то, стояк. -то, стояк. Он будет теплый, будут сушиться детские ползунки, будут сушиться ваши полотенца. И в конце концов, повторяю, в этой бетонной коробке не возникнет сырость. А от сырости и от грибка вы уже не избавитесь никогда. Или потом будете мужественно бороться. Зачем, когда можно это все предупредить? Напоминаю вам, что в Киеве городской совет запретил отключать горячую воду именно по этим же причинам. Во многих остальных городах и речи не шла о том, чтобы отключать горячую воду вообще. Но ну, это о воде и о понимании того, что же сегодня должны делать вы, когда к вам приходят. Подпишитесь, что вы отказываетесь от горячей воды. До прежде чем подписаться, 300 раз подумайте. Ведь эти люди, которые сегодня собирают у вас подписи, они не живут в городе. И горячая вода у них в Одессе есть и горячая вода в их собственных дворцах есть. Они завтра, подчеркиваю, завтра, встанут на крыло и уедут с нашего города. С чем останетесь вы, южницы, с разрушенной системой горячего водоснабжения? Наверное, нужно задуматься.